партии регионов, которые летели со мной сюда, в Донец. Ну, просто так совпало. Мы не договаривались. Назад возвращались. И мы говорили о том, что жизнь налаживается в Украине, что спокойствие наступает. Наконец уже есть власть. Хорошая власть или не совсем хорошая, но есть власть. И курс доллара начал стабилизироваться. Ну, как бы... Зиму пережили, морозы, все вроде бы должно было быть хорошо. В при встрече с руководством ДТЭК Мединвест я обратился к ним с предложением приблизить расчеты за отгруженный уголь из государственных шахт на тепловые электростанции, которые находятся в управлении ДТЭК. Несмотря там на договор на, на отстрочку на 40 дней после поставки, отстрочку платежей, руководство ДТЭК и согласились, и они буквально на следующий день начали досрочные проплаты. Для того, чтобы шахтеры государственных шахт своевременно тоже смогли получить зарплату за предыдущий месяц. Но на следующий день, вернувшись в Киев, я услышал, что проходят митинги в шахтерских городах. Позвонил, например, в город Димитров, Спрашиваю знакомого, что происходит возле исполкома. Он объясняет, ну, примерно 50 человек совершенно чужие, не знаем, откуда эти люди. Они митингуют. Человек 10, которые просто пришли посмотреть, что происходит. Но с тех приезжих, говорит, ни одного человека я не знаю. Позвонил я в город Антрацит. Вот Павел Весянский здесь, Алексей из города Антрацита. Потом позвонил в город Робиньки, вот здесь тоже наш коллега. Аналогичная картина. 50-70 человек проезжих, которые проводят митинги. А для чего это делалось? Это делалось для картинки. Что шахтеры бунтуют, шахтеры восстали, что в Украине нестабильность, народ требует помощи. Эти люди были российскими флагами. Не было других флагов там, даже партии регионов. Это вызвало а, не сколько интерес, сколько а, какую-то тревогу. А дальше мы увидели Крым. Мы увидели Крым, мы увидели события. В Донецке захват обл. администрации, Луганские события эти повторялись, в Харькове очень жестоко они проходили. Поэтому а, по этой причине а, я и приехал сюда, в Донецк, а, для того, чтобы высказать мнение свободных профсоюзов. Мы сегодня проведем совещание. Среди актива независимых профсоюзов, которые входят в конфедерацию из Донецкой и Луганской области, это учителя, врачи, металлурги, шахтеры, где э, обсудим э, ситуацию. Но я уполномочен также э, перед этим заседанием провести пресс-конференцию и высказать предварительное наше мнение, что происходят недопустимые вещи. Есть внешний фактор влияния на ситуацию Украины и дестабилизация, это Россия. Есть внутренний фактор э, дестабилизации, когда находят людей пророссийски настроенных или просто за деньги, или не думающих людей. Э, и э, на митингах э, подбрасываются э, такие антигосударственные лозунги, антигосударственные лозунги, э, и направлены они на дестабилизацию. Давайте посмотрим пример Приднестровья. Буферная зона Молдовы. Э, Молдове. Вспомните э, те события предыдущих лет, когда людям раздали оружие, э, подняли тему языка, в первую очередь начались языка, а потом э, закончилась гражданская война. Какая сейчас ситуация в Приднестровье? Экономику всю развалили. Вся экономика Молдовы находилась в районе Приднестровья. Каменка, Террасполь, Рыбница. Сейчас все, все остановилось. Люди не могут выехать за пределы страны, поэтому как-то там договоренности с МИДом Украины, им дают паспорта украинские, чтобы они могли выехать. Надо работать, надо перемещаться, мир сейчас глобальный. Половина из них, я имею в виду взрослое население Приднестровья, имеет паспорта России. Ну где Россия, где Приднестровье? Сладко ли там живется людям? Уютно ли живется? Нет. В данном случае, дестабилизируя ситуацию на востоке Украины, несложно увидеть, что Россия пытается создать буферную зону. Второе Приднестровье может еще с худшими признаками, чем в Приднестровье, потому что это на границе уже с Россией. Здесь мощная промышленность, здесь металлургия, машиностроение. Химия, нефтехимия, я имею в виду и Луганскую область, нефтепрорабатывающие заводы и так далее. Здесь шахты. Но если внимательно посмотреть на угольную промышленность, она мне ближе, потому что я в прошлом шахтер, вот в прошлом шахтер, он в прошлом шахтер. Николай преподаватель в Донецком государственном университете. Но все мы здесь живем в угольном крае. То в ростовской части Донбасса, это в российской части Донбасса, закрыты практически все шахты. И лишь только три шахты купил украинский бизнесмен Ренат Ахметов, который спас там несколько шахт, но этот уголь они поставляют в Украину. Кроме того, ДТЭК, который принадлежит Ахметову, купили, они купили шахтинский машиностроительный завод, который производит горную технику. Опять спасли там производство. Но если посмотреть опять же ситуацию с угольной промышленностью в России, то по сравнению с 2013 году, в, 2000, в 2013 году, в сравнении с 2012 годом, объем инвестиций упал в угольную промышленность России на 36%. Повторяю, в 2013 году по сравнению с 2012 годом объем инвестиций в угольную промышленность России упал на 36%. Ну Россия может себе позволить убивать собственную угольную промышленность, потому что у них есть нефть и газ. Они экспортируют больших объемах эти энергоносители. У нас, если посмотреть структуру по запасам нефти, газа и угля, то уголь составляет более 95%, а нефть и газ вместе взятые менее 5%. Но их еще надо добыть. А здесь в Донбассе шахты действующие, мощные шахты. В нас профицит угля где-то 7 миллионов в год, то есть излишки собственного угля. Но мне непонятно, когда Янукович выезжал в декабре месяце на встречи с президентом России Путиным, то Путин настолько оказал давление на нашего президента, что Янукович отказался от введения квот на 2014 год для ввоза угля из России в Украину. То есть такие квоты в 2014 году в Украину не вводились. И э, дело в том, что на ввоз угля в Украину были снижены тарифы, ЖД-тарифы. По России, для российского угля, для перевозок российского угля эти квоты увеличились, но они были компенсированы снижением тарифов на перевоз российского угля по территории Украины. К портам отгрузки и к потребителям. Вот смотрите, что происходит. Россия, которая сегодня сворачивает собственную угольную промышленность у себя, и в России, где добывается 60% угля открытым способом, в карьерах, где затраты на добычу меньше, и Россия, которая не выделяет господдержку для своих предприятий, она сегодня оказывает давление на энергетический рынок Украины, в первую очередь на угольный рынок. И если еще дестабилизирует ситуацию в Украине, то, естественно, экономика начинает провалиться. Почему экономика начинает проваливаться? Но мы добываем уголь, из угля производим электроэнергию, производим кокс, потом выплавляем чугун и сталь и реализуем за рубеж. Основной рынок сбита металла – это экспорт. Мы экспортируем эту продукцию.